В этом проекте был исторический камин. И этот камин настоящий. То есть здесь реально лежат дрова, здесь реально можно им пользоваться, дымоход уходит прямо на кровлю. У нас есть огромный такой массивный, плотный камин, и рядом есть такие воздушные тонкие конструкции. И здесь проявляется один из важнейших принципов нашего проектирования, то, что мы хотим все-таки делать интерьер индивидуальный. Со временем человек заполняет все эти полки своим декором, своими воспоминаниями, съездил из поездки, что-то привез сюда сувенир, и это становится уже индивидуально под заказчика.